Ребята, всем привет! Смотрите новый выпуск Сан-Франциско с Золотых Ворот с блокчейн-конференции D10E. Это самая большая инвестиция, которую сделали TAS. $2 миллиона. Господи, как же здесь клево. Русскому человеку не хватает солнца. Я прям аж распирает. Вот. Кайфовое ощущение. Алькатрас — это бывшая тюрьма, где сидел Аль Капоне. Ребята, вот сзади меня находится Гай Кавасаки, тот человек, который работал со Стивом Джобсом. Что ты думаешь про USB-C, кабель в Apple? В принципе, в Apple все не так уж и хорошо. На этом наш выпуск, хотя пока не заканчивается, мы все едем тусить. Что, ребята, мы снова в Сан-Франциско заселились в самый дешевый отель за 100 баксов. Зато в центре города прям. Такой кавардак творится. И, честно говоря, все это прямо в самом центре города. Достаточно сложно было просто комфортно себя чувствовать. Ребята, всем привет из солнечного Лос-Анджелеса. Я очень люблю этот город, потому что здесь практически всегда есть солнце. Что я, собственно говоря, здесь делаю? Я здесь жду следующий рейс для того, чтобы улететь в Кремниевую долину. Туда мы летим на конференцию. Я сейчас жду Мишу. Миша — это тот человек, который помогал мне с арендой машины, у которого здесь продакшн свой. И потом у нас в планах взять тачку и проехать сначала на север, к Зарине в гости, а потом доехать до Лос-Анджелеса по самой красивой дороге по побережью Калифорнии и показать вам самые интересные места. Здорово. Привет. Ну что, готов изучать блокчейн? Ну что, можно сказать, что цель выполнена. Больше суток в пути, а если быть точным, 26 часов, и мы в отеле Four Seasons. Еще есть силы выпить по кружечке пива. И вот, вполне себе, но правда стоит почти 500 баксов в день. Это, конечно, нереально дорого. Ну что, за ванну уже. Ну, бренд Four Seasons, как бы, чисто ради хорошей кровати и елочек. Ладно, идем дальше. Так, это ванна. Ну, нормально, кстати, хороший номер. Мы не отдыхаем, просто бросили вещи и идем исследовать отель. Докладываю обстановку. Проснулся в 3 утра, уснул в 11. Мне, кстати, вот этим нравится Америка, что ты утром просыпаешься в 3 утра, когда Россия не спит еще, делаешь все свои дела, и потом тебя никто не трогает в течение дня, потому что вся Россия засыпает. Это Сан-Франциско. Слушай, я хотел, кстати, под эту музыку проснуться сегодня. Все, Миш, погнали, нас ждет нетворкинг. Мы с Мишей одни из первых. Все раскладываются. С Сингапуром очень большое различие этой конференции в том, что очень маленькая она. И помещения сами посмотрите. Вот, собственно говоря, все помещения. Поздравляем вас и вашу лидирующую в децентрализации конференцию. Расскажите нам про ваш новый проект. Это самая большая инвестиция, которую сделали TAS. $2 миллиона. Очень страстный подход к своему делу от Руслана, фаундер проекта TAS. У него эта идея была много лет назад, летающие машины. И когда он узнал о ней, он не мог обойти ее стороной. Во-первых, это инфраструктура TAS, которая позволяет оценивать самые интересные аспекты блокчейн-проектов. Посмотрите, насколько неэффективно наше передвижение сегодня, как и на земле, так и в воздухе. Машины, пробки, загазованность, выхлопы и так далее. В этом проекте есть вся критерия для нас, как для TAS, инвестировать в такие проекты, как Vimana, потому что небо — это просто непаханный полигон блокчейна. У вас уже есть готовый прототип? Мы фонд, мы инвестируем, а команда Vimana уже делает свое дело, и я не могу разглашать какие-то секреты про их проект. Я лишь могу сказать, что мы как фонд провели тщательную оценку их проекта, прежде чем инвестировать в них $2 миллиона. А вы можете нам сказать про какие-нибудь контракты, которые у них есть? То же самое скажу. Все, кто заинтересованы проектом, в который мы вложили такие деньги, могут сами следить за развитием событий и делать свои выводы.
Хочется также спросить про стоимость продюсирования одной летающей Виманы. Когда ты составлял эти вопросы и не мог на них найти ответы в публичном доступе, ты правда думал, что я тебе на них отвечу? Кто-то, возможно, не понимает летающих машин пока что, как люди и 20 лет назад не понимали, что такое PayPal и как можно переводить деньги свободно без банка. Так что много проектов, которые раньше были непонятны, сегодня мультимиллионные компании. Команда Виманы сама решит, когда ей распространить всю информацию, чтобы не было недопониманий. И чем меньше людей тычет в эти вопросы, тем лучше. Последний вопрос из России. Эти дроны и эти электронные вертолеты, у них есть какие-то тесты с оружиями? Могут ли они стать военными? Опять же, это не мои дроны, мы инвестиционный фонд. Мы проверили ребят и сделали инвестицию. Теперь мы сможем им помочь собрать еще больше денег. Поэтому все вопросы про компанию хорошие, и люди должны их задавать, но явно не мне. А все непонятки, как оружие, правительство и так далее, должны задаваться компании, чтобы не было недопониманий. Это уникальный проект. И люди, которые поверят в их видение будущего, как и Руслан, который все бросил и проинвестировал, понимая, что наконец-то кто-то нашелся, кто воплотит и его идею в реальность. Спасибо, отличное интервью. Ну, я практически не ответил ни на один твой вопрос, но я старался. Но можно сказать, что будущее уже сегодня, и те дроны, которые будут перемещать людей и все что угодно, существуют уже здесь, и очень много секретов стоит за этим, поэтому скоро вы увидите все в реале. Друзья, это Мико Мацумура, человек, который был на стартовой команде Java, человек, который имеет в Силиконовой долине огромные бэкграунды, корни, скажем так, корни из прошлого, которые сейчас растут в будущее. Дайте нам некий миковский апдейт о том, что происходит в мире крипты сейчас. Взгляд из Кремниевой долины очень позитивный. Я говорю с большими партнерами венчурных фондов. Они хотят приобрести крипту, вывести их компании туда. Это просто невероятно, что происходит. Я думаю, мы начинаем наблюдать движение институционного капитала. Огромный капитал интересуется криптой. Это положительный тренд. Ну а самое плохое из мира крипты сейчас? Самое плохое — это то, что биржевые сайты централизируют крипту и держат ее там. И что мы имеем на сегодняшний день? Так это 1,3 миллиарда долларов в крипте, которую похитили хакеры. Мы так и не можем научиться. Централизация в крипте — это не есть хорошо. А держать свои деньги на биржах — это именно централизация. Может, создание криптобанков сможет помочь, во-первых, уйти от централизованной банковской системы и в то же время уберечь средства пользователей от хранения на таких биржах, которые могут подвергнуться хакингу. Да, конечно, мы видим улучшения в методах хранения крипты. Такие вещи, как хардвер-кошельки, являются частью этого. И я думаю, что каждый человек должен брать на себя ответственность. Если люди ищут опять какой-то авторитет, как банк, для хранения своей крипты, это значит, мы опять двигаемся в обратную сторону, к централизации. Я чувствую, что нужда в защите от большого папы — это не то, в чем есть суть крипты. Крипта — это свобода личного роста и ответственность за свой кошелек, свои приватные ключи к нему. Так что людям пора взять все в свои руки. Сейчас мы у Мика спросим, куда сейчас в данный момент стоит вкладываться. То есть биткоин не стоит покупать. Что покупать и куда вложиться? Мы, конечно же, не можем обойти стороной вопрос о том, куда Мико Мацумура инвестирует сейчас. И что сейчас происходит с лайткоином? Я думаю, что у лайткоина отличный лидер, Чарли Ли. Да, он немного ушел оттуда и отстранился от проекта, но это потому, что он не хочет засорять лайткоин своим каким-то восприятием. Он отличный технолог и отличный человек, очень этичный. У меня лично есть диверсификационное портфолио разных монет, которые являются монетой оплаты. Когда биткоин уйдет с поляны платежных монет, я думаю, именно платежные монеты станут следующим. И надо понимать, что такое платежная монета. Это то, на что можно купить бутерброд. Я думаю, Litecoin — это одна из таких монет. Я думаю, Telegram тоже будет одна из таких монет, поэтому я вошел слегка и туда. Биткоин не для покупки бутербродов, и это надо понимать. Дай нам 2 или 3 блокчейн-проекта, которые лично тебе сейчас интересны.
Мне очень нравится Рефериум. Они получили $800 миллионов в своем белом списке и 30 миллионов в хардкэпе. Никто ничего не получил, конечно, в массах. Туда было очень трудно попасть. Также DeToken будет отличным проектом. И WorkCoin будет очень интересная штука. Блокчейн-терминал — это тоже в приватном пресейле сейчас, и там очень классный проект. Я дал вам 4, и 2 из них еще не готовы, но уже скоро будут. В общем, ребят, поймал Максима. Еще один интересный проект. Привет. Да, расскажи, пожалуйста, что за проект? О чем речь вообще? Проект BitMinutes — это 70 стран, в результате которых 4 миллиарда человек станут инвесторами. Смысл в том, что у всех есть предоплаченные телефоны, предоплаченные карточки. Мы переводим с помощью телекомовской системы и за счет минут на телефон и нашего токена мы переводим деньги между 70 странами. И получатели денег могут получить кредит в том же месте, которое продает им их телефонную карточку. Поэтому каждая бодега может стать банком. Так, давай еще раз, подожди, я не все до конца понял. Это что, то есть, что из себя представляет конкретно? То есть я могу просто отправить кому-нибудь там деньги по телефону или что? Вместо того, чтобы пользоваться Western Union, MoneyGram или любой другой службой, вы пользуетесь нашим приложением, делаете бесплатный денежный перевод. Получатель перевода может его получить как минутами, так и пойти в ближайшую точку, где, в российском варианте это будет, наверное, что-нибудь типа Теле2, и, соответственно, получить наличные деньги в местной валюте. Для того, чтобы эта штука работала, естественно, нужен наш токен, который называется BitMinute. Но когда вы получаете деньги на руки, у вас есть опцион. Вы можете получить их на руки деньгами, или вы можете взять кредит. Соответственно, самый большой растущий бизнес у нас сейчас – это превращение точек, которые сейчас работают в телеком индустрии на продажу минут, превращение их в маленькие кредитные бюро, которые выдают кредиты в счет тех минут, которые люди получили. Как вы монетизировали? Мы монетизировали изначально Форекс, поэтому мы зарабатываем на разницах в валютах. Поэтому перевод бесплатный. То есть реально прям 0 рублей 0 копеек, грубо говоря, перевод? Перевод, да, 0 рублей 0 копеек, потому что те деньги, которые обычно зарабатывает банк, зарабатываем мы. За снятие что-то будет? За снятие это то, как вы их снимаете, это зависит от вас. Если это в одной из наших авторизированных точек, нет, ничего не будет. Перевод реально бесплатный, потому что... То есть я отправил 1000 рублей и 1000 рублей забрал, да? Совершенно верно. Такой вопрос. Кто у вас в команде? Есть какие-то звезды, либо те люди, которые уже проводили ICO? В нашей команде ветераны телеком-индустрии. Мы сильно отличаемся от всех других стартапов тем, что эти компании строилась 10 лет. То есть изначально компания называлась P2P Cash. Мы долго и муторно строили этот бизнес из города Атланты, штат Джорджия. На выходе у нас получается охват 70 стран. Сейчас мы переводим деньги в 10 стран. И, соответственно, мы начинаем разворачивание кредитной сети после ICO. Поэтому, собственно, мы его и делаем. То есть мы поднимаем деньги на то, чтобы финансировать кредитную часть. А когда у вас ICO начинается? ICO начинается у нас 30 апреля. Сейчас мы в пресейле. Сколько хотите собрать? Hardcap у нас 30 миллионов. И мы рады объявить вам сегодня, что мы заключили соглашение с замечательной компанией Cryptonomos, которая будет выступать на нашей платформе. Hope you killers understand me.
познакомились с подругой жены Брок Пирса, который, собственно, является 50% холдером этого всего, этой конференции, и человек, который строит уникальный крипто-город в Пуэрто-Рико. 200 тысяч гектар. Это будет уникально, это будет как проект Венера, только с криптой, где идет sustainable economic haven for infinite possibilities. И это будет это для безграничных возможностей. И это будет то, что будет примером, как все будут жить дальше на этой планете. Будущее планеты прямо сейчас. Ребят, вид на миллион, на залив, тачки, и мы здесь кушаем. А почему мы здесь кушаем? Да потому что внизу ничего не организовано, куча народа. Поэтому такой у нас бизнес-ланч. Почувствуй себя японцем. Почувствуй себя жителем Four Seasons отеля. Мы вчера очень классно, конечно, съездили на VIP-пати, VIP-крипто-вечеринка. Своя изюминка в этом есть. Во-первых, то, что она проходит в центре Сан-Франциско. А во-вторых, что там все такая крутая была готовка еды, да, прям шоу вот это сделать. Да, лосось, грибов разных видов. В общем, очень круто. Но не тех грибов, про которые вы подумали, а белые шампиньоны. Очень классный нетворкинг, то есть пообщались, познакомились. Удивительно, что здесь тоже очень много русских, которые прям в теме блокчейна, криптовалюты. И из них много девушек, мы просто обалдели. Причем девчонки разбираются в юридической стороне, разбираются в такой терминологии, которую я половину даже не понимал, о чем они вообще говорят. Про Гранд-Сити мне понравилось. Да, В Пуэрто-Рико строится. Про город. Проект, вы скоро про это узнаете. Да, нас пригласили его поснимать, поэтому мы поедем и покажем вам, как будем жить в будущем. То есть все на блокчейне, абсолютно все. Это прикольно. Никаких взяток, никаких адвокатов, юристов. Все, let's go на второй день конференции. Руслан, привет. Привет. У Руслана очень крутой проект, он сейчас вам об этом расскажет. Это банк, насколько я понимаю. Да, криптобанк. Да, расскажи, пожалуйста, более подробно о проекте. Ну, если в двух словах, то это криптобанк Дотариус. Мы рассчитываем быть особо конкурентоспособными в сфере финансовых услуг за счет очень широкого портфеля возможностей для клиентов, за счет доверительного управления и за счет возможности зарабатывать вместе с нами. Самый первый вопрос, который меня больше интересует, сколько хотите собрать? Минимум у нас $1 миллион, максимум, оптимальный максимум $51 миллион. Кто у вас есть в команде? То есть есть ли какие-то звезды? Ну, во-первых, у нас в основной команде есть люди, в том числе я, кто имел опыт хотя бы один раз в ICO. У нас звездная команда адвайзеров, чтобы гарантировать максимальный успех при ICO. В какой вы юрисдикции находитесь? Наша материнская компания зарегистрирована в Коста-Рике. Там же мы хотим получить первую лицензию платежной системы. А у вас опыт уже какой-то есть в банковской сфере? То есть откуда вообще такая идея пришла провести ICO и создать криптобанк? О наболевшем. Дело в том, что как-то действительно вся команда так сошлась на одних и тех же ощущениях, грубо говоря, усталости от этого всего, от этой мороки, связанной с классическим банкингом, эти очереди, эти неподъемные комиссии, эти гигантские тарифы, этот лоббизм. И мы буквально на волне энтузиазма договорились о создании такого банка, который сможет избежать все эти традиционные проблемы. Вопрос сразу. Есть ли у вас какая-то реферальная программа или какой-то бонус для подписчиков? Вот все, кто от нас придут по ссылке в описании. Да, 5% реферальная программа. То есть поэтому... те люди, которые придут, получат 5%? Да, конечно. Очень часто беспокоит одна из самых болезненных сторон – это юристы. Но прежде всего я хотел бы еще раз повториться. У нас, пожалуй, конкурентным преимуществом является то, что компания наша, которая создала Дотариус, это iCrypto. Это официально зарегистрированная компания в Коста-Рике. У нее есть официальная регистрация, можно посмотреть по документам и так далее. И у нас в составе, даже основном составе, аж 2 юриста, которые занимаются легальным обеспечением деятельности. Для нас это тоже очень важно с точки зрения безопасности проекта и безопасности инвестиций для наших участников. Ребята, вот сзади меня находится Гай Кавасаки. Кто не знает, это тот человек, который одним из первых работал со Стивом Джобсом. Он возглавлял отдел маркетинга в Apple и продвигал Macintosh в 1984 году. Именно тот человек, который прививал любовь к бренду Apple. Сейчас очень много людей просто фанатеет от техники Apple и покупает только Apple. Вот Гай Кавасаки один из тех людей, который участвовал в создании этого бренда и, соответственно, пиарил его.
question. У меня один вопрос от моего друга для тебя. Что ты думаешь про USB-C кабель в Apple? И со стороны взгляда маркетолога, это разве круто не дать нам возможность подключать USB? Послушай, да, конечно, Apple иногда делает вещи, которые я вообще не понимаю. У меня самый дорогой MacBook Pro, и у меня 4 USB-C порта. Это значит, что я должен теперь носить с собой кучу переходников, USB-C переходников. Но ведь дело не только в этом. Еще какие оптимальные размеры этого USB-C являются, оказывается, показателем его скорости и так далее. Не все USB-C равны. Ведь это просто доводит меня до сумасшествия, что там нету SD-карточек. Наверное, люди в Apple просто не пользуются цифровыми камерами. Ну, Гай нам рассказал, что, в принципе, в Apple все не так уж и хорошо. Всего лишь 10% рынка, это раз. Два, куча проблем с этими новыми USB-C. Уход маленькой лампочки на зарядке. Нет возможности включать SD-шки. Он даже не понимает, кто там мог такое придумать, как человек, который изначально делал весь маркетинг первому Macintosh. И не только это, оказывается, и батарейка, и сетап мульти-Wi-Fi нетворка. В общем... Аккумулятор плохой, да? Да, у Apple не все так и сладко, как многие думают. Да, но люди фанаты, поэтому они будут покупать и такой продукт. Да, он тоже фанат, у него тоже машина за 5000 долларов. Обзор таких проектов получился. Сами выбирайте, какой вам больше понравился. Я надеюсь, что я не зря потратил 2 дня своей жизни, приехал в Силиконовую долину и отснял для вас этот материал. На этом наш выпуск, хотя пока не заканчивается, мы сейчас едем тусить. Смотри. Короче, смотрите, он устал, но я постараюсь. It's the motherfucking DRE. Dr. Dre, motherfucker. D-O-double-G. Straight off the fucking streets. Зашли два армянина, подрались, их выкинули из клуба. Они приехали, вернулись, потеряли телефон. В результате охрана им нашла телефон и говорит, сколько вы готовы заплатить за телефон. Но вернули все бесплатно. Армяне рады, все хорошо. Мир, дружба, жвачка. Мы приехали в In-N-Out. Чем замечательный этот магазин? Тем, что он старше магазин. Макдональдса на 15 лет. Да? Да. Но это Мало того, это первый бургер в Калифорнии, и к тому же это качество Малибу. Настоящая картошка режется при вас, фрейруется, и вы получаете настоящий картофель фри. Да, это калифорнийская семья, бизнес держит. А еще здесь очень большой выбор. Здесь можно выбрать гамбургер с луком или без лука. Или с фрейрованным луком. Да. Все, А больше про выбора Animal нет. расскажи. Animal fries, просто это такой chili, onions, corn, вот это все. Сейчас увидите, короче. Ladies and gentlemen. Вот она, Animal. This is animal fries. This is what you need to actually feel good. Это то, что вам нужно, чтобы чувствовать себя хорошо. Не слушайте его, он не говорит по-английски, как я. So, I just want to tell you that this is a deep... По-русски говори. Deep dive. Это глубокий уплыв, заплыв into the taste of California. Ребята, утро айтишника начинается не с кофе. А с прекрасной кружечки Стелла. Вот такая вот судьба у нас. Да, крайний день на форуме. Мы сейчас едем в долину
где вино производят. Напа Валли. Да, и будем дегустировать калифорнийское вино, оно, кстати, считается очень хорошим. Ребята, а в Лос-Анджелесе весна. A little cut shot all together to our drone for the show, where we cheer and say D10, and the drone flies away. Okay? All right, ready, everybody? Gather around, gather around. Друзья, мы сейчас сидим с Crystal Rose. Это прекрасная жена, партнер и вдохновение Брока Пирса. Брок Пирс — это тот человек, который начинал свою историю в Capital и Crypto с ферм в Китае, которые он выкупал, качал там World of Warcraft персонажей, а потом продавал их. Вошел в крипту очень рано и очень многое сейчас имеет в своем арсенале в плане изменения мира в лучшую сторону, реально в лучшую сторону. У них сейчас проект городка, некого городка, который будет строиться в Пуэрто-Рико. Это блокчейн-городок, где и власти, и местные пуэрториканцы, и все приезжие в Пуэрто-Рико, так как это налогонеоблагаемый штат, где американцы имеют право жить, покажет, на что крипто способна. Пуэрто-Рико после этого урагана, все это опустевшая страна. И сейчас с помощью их проекта, с D10E, Брок, Crystal, возможно, у Пуэрто-Рико будет еще один шанс. И когда весь мир увидит, что такие шансы возможны, возможно из нуля сделать 100, 500, 1000, 100 миллион, вот тогда, возможно, все изменится в лучшую сторону. Мы двигаемся со скоростью света. Также Crystal сказала, что в ближайшем будущем 3 будет ресурса на Земле. Это land, недвижимость земля, это энергия и крипто. Все. Салют. Ребят, приехали в городок, очень красивый, находится в долине вот эта Напа. Ну, очень здесь красиво, смотрите. Все чистенько. Приятная деревенька такая. Очень мило, конечно. Насладитесь атмосферой американского пригорода. Вот здесь такие закусочки, красное вино и вот такой вид. Господи, как же здесь клево. Это нереально. Вот русскому человеку не хватает солнца. Солнышко, знаете, весной такой пахнет, прям реальная весна. И этого очень не хватает. Весной организм как бы перерождается и появляется много энергии. И когда в такое время находишься, неважно где, тебя прям аж распирает. Вот, кайфовое ощущение. Алькатрас находится, известная тюрьма.
Сейчас там музей. Что, ребята, мы снова в Сан-Франциско заселились в самый дешевый отель за 100 баксов. Зато в центре города прямо. Смотрите, здесь барбекю даже есть. Фонтан. Ну, нормально. На кровать кто-то, блядь, упал. В общем, ребят, из-за того, что я очень часто снимаю, многие камеры не выдерживают такой нагрузки. Я уже поменял за последний год по примерно 5 камер. Поэтому я сейчас постараюсь вам озвучить материал, который я отснял за целый день в Сан-Франциско. И, к сожалению, звук на камере пропал. Поэтому сейчас вот то, что вспомню, и по картинке постараюсь вам озвучить. Начинаем с того, что мы вечером пошли гулять по Сан-Франциско. Я был поражен количеством бомжей. Я еще, честно говоря, ни разу в субботу вечером не выходил именно в центр города. Очень грязно, все идут пьяные, кричат что-то. Очень сильно воняет, такой прямо стойкий запах мочи. Бомжи что-то бегут, кричат, как сумасшедшие. Люди без штанов спущенных бегают. Ну, короче, ужас. Такой кавардак творится. И, честно говоря, все это прямо в самом центре города. Достаточно сложно было просто комфортно себя чувствовать. На следующий день мы проснулись из отеля, который сняли за 100 баксов. И когда мы приехали, кстати, в этот отель, одна из кроватей была даже не заправлена. В общем, ситуация какая? Я сначала не брал обратный билет до Москвы, потому что хотел сделать путешествие к Зарине в гости, поехать на север Калифорнии. И потом от Зарины поехать еще по самой красивой трассе через Санта-Барбару до Лос-Анджелеса. Но мне нужно было срочно вернуться в Москву, поэтому я купил билет. Мы поехали вот в IHOP. Это стандартный американский завтрак, где можно дешево и достаточно вкусно покушать. Американцы, кстати, дома практически не готовят. Очень многие ходят вот именно в этот IHOP. Каждый раз, когда мы туда приходим, там всегда очередь и приходится записываться, но достаточно быстро она рассасывается. Такой мужской завтрак, вот как он выглядит. Яичница, стейк рибай на кости и блинчики. А дальше мы поехали на пирс. Пирс называется 39. На этом пирсе есть тюлени. Мы там уже были. Там, если вы любите покушать краба, там, говорят, одни из самых вкусных крабовых ресторанов. Где котики, опять же, воняют этими котиками ужасно. Они кричат постоянно. Но, конечно же, стоит посмотреть. Сан-Франциско, вот после этой поездки, мне он абсолютно перестал нравиться. И больше не хочется возвращаться. Силиконовая долина вообще более-менее. А вот Сан-Франциско очень много бомжей, очень много туристов. Вообще не понимаю, как там люди живут. Погода не всегда теплая. Свежий такой ледяной ветер. В общем, я там себя чувствую абсолютно некомфортно, только в пуховике, если ходишь, более-менее. Вот не понимаю, чем людям нравится Сан-Франциско. Кстати, напишите в комментариях, насколько вам приятен этот город и чем он вам нравится. Кстати, можно взять экскурсию, поехать в Алькатрас. Это бывшая тюрьма, где сидел Аль Капоне. Но мы ни разу, кстати, туда не ездили, и многие говорят, что там особо делать нечего. Из этой тюрьмы невозможно было убежать, потому что она находится на отдельном острове, а вода в океане всегда ледяная, поэтому человек долго не мог прожить в этой воде. Это все соль для ванны, абсолютно разного цвета, и запах там стоит сумасшедше вкусный. Прям хочется ее съесть, она ванилью, там много-много разных запахов. Дальше я захожу в сувенирную лавку, где продаются из Алькатраса сувениры. Они все связаны с тюрьмой. Ничего уникального я не увидел, поэтому ничего не купил. Далее мы полетели в Лос-Анджелес. Я поехал к Диме Далаю, и мы с ним засняли интервью про блокчейн-конференцию. Он мне задал интересные вопросы, будут у него на канале. Переходите, смотрите. Еще мы с Димой Далаем поехали в компьютерные клубы. Это было прикольно. Я, правда, ничего не снимал, потому что думал, что вам это не особо интересно. Компьютерные клубы, как раньше были в 2000-х,
в Москве. И потом я поехал, купил наконец-таки своей любимой жене iPhone, потому что скоро 8 марта, и надо сделать ей хороший подарок. Правда, Настя мне мозг весь вынесла с точки зрения чехла. Пришлось гонять мужика 4 раза. И не нравился все время цвет чехла, в результате купил и красный. А чехол, кстати, рекомендую, обязательно покупайте, потому что в этих чехлах не бьются стекла. То есть у них есть кромочка такая. А на этом у меня все. Если вам понравился выпуск, ставьте лайк, жмите колокольчик, подписывайтесь на канал. Большое спасибо, что смотрели. Всем удачи и пока. Feeling all the good vibes.